джентльмен, Великая рэп-битва. Эйден Пирс, Watch Dogs против Эдварда Кенуэя, Assassin's Creed. Я великий ассасин, мировая легенда. Мое имя визитная карточка трендового бренда. Победу одержит один, так уж заведено. Здесь ничто не истинно, и все дозволено. Я Эйден Пирс, Watch Dogs, сторожевой пес. Краем уха услышу, что ты тут придумёс. Мировая легенда, визитная карточка. Ты, видимо, пьян, даже бабуля сказала. Assassin's Creed баян. Эй, Пирс, скажи-ка мне, а чего добился ты? Первый релиз Watch Dogs, а уже одни понты. Выглядишь как чел, укравший смартфон в переходе. Ты где дубленку взял такую, в бабушкином комоде? Я хакер непременно, где-то что не так с тобой. Ты не скрываешь своего лица, типа такой крутой. Но как лицо не прячь, не узнают твои рожи. Ведь ассасины как близнецы друг на друга похожи. Ой, ты хакер, супергерой, твое оружие сетка. С зарядкой по городу бегаешь, с криками «Где розетка?». Все жители города услышат отчаянный стон, когда через полдня полностью разрядится твой смартфон. Тобой управляет через анимус марионетка. Тебя затроллить, как отнять у ребенка конфетку. Сломаю анимус, это недолго. Заменю твой аватар кудастой толкой. Я без гаджетов тебя одолею быстрее, чем сядет в твоем телефоне батарея. Я настоящий морской волк, прошедший через ад. Ты скачал бесплатно Angry Birds, и теперь ты пират. Да твоими сабельками только резать овощи. Без своей команды ты вообще беспомощный. Здесь Эйден Пирс, Watch Dogs, Assassin's Creed тут. Голосуй, кто из них реально крут.